светил чист, бесконечно прекрасен. А на троне высоком царица любовь, а на низшей я не согласен. Под хрустальным мостом реки чистой воды, и никто над цветами не властен. И не дерево счастья, а счастья сады, а на меньшее я не согласен, не согласен. Русак, Минск, можно сказать, тоже ваши белорусы. Сейчас дальше я хочу пригласить на эту сцену Россию. Но прежде, наверное, хотелось бы сказать, что сейчас исполнялась песня из репертуара эстрадного певца Николая Носкова. Она меньше, я не согласен. И он тоже, наверное, солнечный парень. Вот я в свое время, когда эту песню услышала, у меня по лицу текли слезы, потому что он... Тогда я не знакома была с солнечными парнями, и то, что он пел... Вот так о любви, это было прямо до самой глубины души. Спасибо Николаю Носкову, он тоже, я думаю, солнечный бард. Кстати, у солнечных бардов есть кредо «О чем поешь, так и живешь». Мы знаем, что песнями можно творить свою жизнь. Поэтому песни у нас все такие вот жизненно утверждающие. Следующий участник 44-го каравана – прекрасная, молодая, легкая, волшебная женщина. Зовут ее Алена Забужная, она из Тульской
области, Россия. Приветствуем, ну, друзья. Добрый день еще раз. Благодарю, Олесечка. Я начну, пожалуй, представлю себя своим творчеством, потом несколько слов скажу. Ничего страшного бывает, некоторые. Я пока тогда... Я приехала с книжечкой со своей, вот выпущена книга «Прославляя род Ветрусия». Если кого-то тронет душу мои стихи, можете потом подойти, я могу рассказать, как ее приобрести. Вот называется вот так, «Прославляя род Ветрусия». Предназначение дано, судьбою отведено. Небесным глазом говорить, светлые образы творить. Всем бардам посвящаем. Призывный зов далеких снов.
тени, тесные не сны, воспоминания, растущие в душе цветком. Он распускается, благоухает. Он логос, правду жизни утверждает. Нежнейшая души палитра вновь вырывается наружу. О, мое внутреннее Бога Я! Откуда мы? Куда уходим? Из чьих мы выпистываны рук? И отчего так лучезарно, как в детстве том необозримом, все ширится любимых круг? Все окна нараспашку двери, открыты солнечно сердца, слагаются баллады света, из вечности они спешат сюда. Любовь, блаженство и покой вновь посетили дом родной. И чтоб обителью нам стать навечно, чтоб мы могли правильно дышать, чтоб чувствовать могли природу мир, и лился, чтоб из вечности и ангелы нам тихо подпоют. Соединяться небо и земля, и родники с божественной водой сопьют, и будут источаться всюду, где оживет земля, и где отчизна наша вновь обретет первоначальный смысл. Где-то сотворим мы добрый, чистый мир, где сотворим мы на всей планете чистый, добрый, светлый мир. Волосы, кое принадлежу также себе я. Песни про косу. Кстати, у моих троих доченек замечательные косы. Мне нужно их тоже догонять. Собирайся в лосок, заплетайся.
Девушка были мужком, женская сердечная, ребёнушка извечная. Молодых дедушек рождал, да в любви и в радости, да в сердечной благодати люли-люлечку качати, да в любви их величай и всем родам привечай. И расти, моя коса, по плечам до пояса, да любимого желанного, ой, да радуй глаз. Полнолуние расти, в новолуние расти, каждый миг и каждый час силушка вливайся. Сила родная моя, крепни, созревайся. Видимо, надо такой образ жизни вести, чтобы такие песни сочинять. И, как Алена говорила вначале, она рассказывает свои стихи, которые приходят в каком-то творческом потоке ее. Поэтому, кому интересно, еще раз предлагаю после концерта подойти, почитать, посмотреть. Книжки уже все закончились, поэтому она их просто, можно сказать, показывает, что у меня есть такая книжечка. Это была Алена Забожная, Тульская область, Россия. Сейчас я хочу еще одного мужчину пригласить.